Так, Диана, привет! Рада тебе видеть через 28 дней и хочется почувствовать, каких результатов ты удалось достигнуть. Антон, привет! В общем, что я могу сказать? Это, наверное, самое лучшее, что могло случиться в моей жизни, потому что я всегда была уверенной, мне всегда нравилось то, как я выгляжу, но я всегда хотела выглядеть лучше, потому что, как говорится, нет предела совершенства все дела, uh -huh. и я решила, что нужно начать. И, блин, наверное, самое прекрасное, что может быть, это то, что я начала ловить от себя настолько много кайфа. У меня везде зеркала в квартире. Раньше я часто смотрела, а сейчас я смотрю еще туда чаще, потому что мне нравится то, что я выгляжу. Ну, типа то, что я вижу. Это, ну, это настолько, ну, я не могу даже передать все эмоции. Просто даже вот я выхожу на улицу, я особо даже уже не думаю что одевать, потому что я понимаю, что мне все идет. Но проблема лишь одна в том. <laughs> что все мои штаны, которые были прежде, они на меня просто уже огромные. Я одеваю, я смотрю, они на мне висят. Это очень круто. Но я понимаю, что это удар по моему кошельку, но это классно. <laughs> это, это инвестиция в себя, которая оправдала все мои ожидания. Вот что могу сказать. Честно, дуже рада, что так ему сильно сказала и действительно видно, что тебе это сильно подобает. Але скажи, в целом, вы что тебе потребно Я не знаю, на самом деле, мне никто особо никогда не говорил, что я какая-то толстая, там, что что-то со мной не так. Просто вот я смотрю, вот там, к примеру, выбираю себе одежду, опять же таки, и такая, блин, вот я бы это одела, если бы я была худее. Или, к примеру, там мне где-то сфотографировали, там, где я не позировала, там, ну, не втянулась, там, красивый ракурс не подобрала, смотрю. Блин, ну, мне это не нравится. Я хочу, чтобы я выглядела красиво всегда и с любых сторон. Именно, наверное, вот это меня смотивировало, что вот я хочу ну, стать лучше. Именно для себя, не для окружающих, а просто, чтобы я смотрела на себя, и я себе нравилась полностью. И сбоку, и справа, и сзади, и просто везде вот так по кругу 360. Угу. Хорошая мотивация. Что для себя, не для кого-то, уже мне очень сильно нравится. Но вот скажи, ты уже что-то сделала для того, чтобы получить этот результат? Э, честно, наверное, первое, что я, ну, очень. Я очень часто начинала на каких-то типа там, сидеть, в на диетах, еще что-то, где-то поголодать. Где-то давала это результат очень быстро. Но ну, естественно, что это возвращалось все потом обратно, потому что это все было неправильно. Это чисто моментное какое-то удовольствие. Например, там, день рождения, о, нужно скинуть пару килограмм, чтобы выглядеть лучше. Ты скидываешь эти пару килограмм, выглядишь прекрасно, потом ты набираешь эти опять типа пару килограмм. Вот так вот было очень часто, наверное, на протяжении... Ну, двух лет точно я вот так туда-сюда, туда-сюда. Потом думаю так. Нужно брать себе в руки. Начинаю думать о зале. Начинаю ходить в зал. Вижу, о, типа, подтягиваю, все прикольно, но вес стоит. Нет. Вес стоит, ничего не меняется. Думаю так. Ну, блин, по-любому это все проблема в моем питании, потому что такого питания у меня не было. Я всегда, то там схватила, то там схватила. И потом, когда мы начали с вами вот это все обсуждать, я понимаю, что... Я ела много, просто за счет того, что это были вот эти перекусы, там булочку, там булочку, а потом 4000 калорий в итоге, потому что не было нормальных приемов пищи, а именно только перекусы. Так что после этого я решила, что нужно заниматься своим питанием. У меня на работе была девочка, которая мне вас посоветовала, потому что ее сестра, благодаря вам, скинула 16 килограмм. Ее муж, который э, начал просто вести себя так же, как она, скинул тоже килограммы, хотя он с вами не работал, он просто с ней жил, и поэтому так получилось. Я такая думаю, ну блин, все нужно, просто нужно, и вот как-то так. В общем, результатом ты задоволена вообще уже сильно. Да. Вот. А скажи, что тебе наибольше сподобалось в работе со То, что вы 24 на 7 на связи. То, что просто вот я там пишу, там, то, что вот мне нужно чем заменить. Или там, к примеру, вот, как сейчас актуальная тема отключений. У меня в холодильнике все сдохло. Кушать нечего. Что делать? Вы всегда на связи. Это очень классно, потому что, или, к примеру, когда есть... У меня таких мыслей особо не было, но когда были мысли, там, блин, сейчас блин, хочется что-то съесть. мне нужно написать Антону. Так я думаю, так, нет, я смогу сама, но я знала, что если я напишу, что вы мне обязательно ответите. Это очень классно, потому что вы являетесь не только там, тренером, который, или, там, наставником, который просто написал там, типа, меню, ему соблюдай. Если я что-то хочу изменить или что-то там, не знаю, по самочувствию не нравится, я понимаю, что я могу написать, мы это обсудим и разберем, как действовать дальше. Это очень круто, потому что для меня важна, наверное, больше момент эмоциональной связи с человеком, вот если я вижу то, что он расположен, то, что ему важен мой результат, то что он может меня похвалить или сказать, блин, Диана, <laughs> ты, ты не молодец, что-то типа здесь не так, это очень классно, для меня это самое, мере, первое, что меня привлекло. Спасибо, спасибо, ты очень спасибо тебе за честность, честно, и хотелось еще тебя спросить, даже не спросить, а Що ти порекомендувала б тим дівчатам, хлопцям, які вже худнуть або в процесі роботи над собою? От буквально одну-три рекомендації від себе? Ну, на самом деле, не так уж много еще пройшла, щоб что-то кому-то советую, але в першу чергу, наверное, это просто не бояться. Не бояться не, там, не знаю, не судить себя за то, что, там, к примеру, ты там сел на диету, у тебя сразу не получается. Или, к примеру, когда ты на диете, ты скушал что-то лишнее. Ну, скушал, так скушал. Живи дальше. Ну, типа, ну, булочку, ну, захотелось. Ну, съешь ты эту булочку, господи, потом отработаешь. Потому что вот даже у меня тоже было свое питание, но, честно, вот если я хотела конфетку, я съела конфетку. Потом я там себе положила меньше, там, условно, творога на обед просто, там, условно. Поэтому как-то так. Просто любіть себе і наслаждайтеся. І постарайтесь, я не знаю. Я, я, я вже не знаю. Мені просто говорить, сколько емоцій, сколько що я не можу нічого сказати. Ну, взагалі, зрозуміло. Взагалі зрозуміло, що е, любити себе правильно, що можна їсти, не бояться, в принципі, не і бояться. те, що дуже не боятися, так? І... можно есть фактично все только знать меру и гарно его раскладывать в сверхе да и не наказывать себя ни за что никогда себя не наказывать нельзя да. этого делать если там примеру вы в один день переели не нужно потом целый день голодать потому что в этом смысла никакого не будет Это только будет развиваться и усугублять пружения кормчего поведения да и еще наверное момент если у вас нет такого дикого желания выпить, не пейте. Алкоголь это зло при похудении. <laughs> не надо. Я не... Ну, вот у меня за весь этот, этот период было два коктейля. Грубо говоря, это 100, 150 мл алкоголя. И я чувствую себя прекрасно. У меня состояние кожи лучше. Волосы лучше у меня нету уже вот этого, то, что я всегда пила панкреатин раньше, вот там вот на тумбочке, на этом кровати, всегда панкреатин лежал, потому что был, очень было вздутие с живота, еще что-то сейчас, ничего нет. И это только потому, что я начала нормально пытаться и придерживаться какого-то режима. Умничка, вот это вообще в точку. На этом ставим крапку, мы видим действительно большие успехи результаты. Ты молодец, я уверен, что у тебя так и будет. Так что еще раз тебя хвалю. Ты молодец, и все будет. Классно. Дякую. <laughs>